Это здорово. Ну давайте попробуем. Будьте осторожны! Дуэт кудесники сегодня в гостях. Я, Павел Сивков, Да. Владимир Кузнецов, Ольга Сидорина здесь. Да. Сегодня 28 мая 2019 год. Ура! Ура! И передаем привет всей железной дороге! Да. Дуэт экспромт, дорогие друзья. Впервые гармонь баян вместе. Не пришла провожать, поезд устал тебя ждать. С детства знакомый перрон, только тебя нет на нем. Стук монотонный колес будет нам петь до зари. Песню утраченных грез, песню надежд и любви. Стук монотонный колес будет нам петь до зари. Песню утраченных грез, песню надежды и любви. Многофронтовой поцелуй, как первый шаг малыша. Первое слово люблю ты прошептала тогда. Стук монотонный колес будет нам петь до зари. Песню утраченных грез, песню надежды и любви. И вместе, друзья! Буду я снова в пути, буду тебя вспоминать. Ты, что сумел полюбить, и ту, что сумел потерять. Стук монотонный колес будет мне петь до зари. Песню утраченных грез, песню надежды и любви. Стук монотонный колес будет мне петь до зари. Песню утраченных грез, песню надежды и любви. Стоянка в Самаре. Стук монотонный колес будет мне петь до зари. Песню утраченных грез, песню надежды и любви. Песню надежды и любви.
несу надежды любви. Будьте осторожны, скорый поезд номер 50 Самара-Москва отправляется с первого пути. До встречи. Ура! Владимир, ну Вот супер, так просто хорошо, так сегодня, красиво. получился сегодня дуэт праздник. «Экспромт».